Теперь, когда можно сосредоточиться... Выслушай мои слова. Говори. Гнев, что вызывает у тебя твой брат, мне знаком. У тебя есть брат? Его звали Деймос. Когда мы были детьми, его забрали двое богов, одержимых пророчеством. Боги моей родины мало кого оставляли в живых. О том, что он не погиб, я узнал слишком поздно. Гнев настроил его против меня. Но я не переставал любить его. Ты считаешь мой гнев необоснован? Ты только познакомился с Фрейром и уже занимаешь его сторону? Я не занимаю... Нет. Просто делишься мыслями о том, в чем ничего не смыслишь. Я знаю, к чему ты это. Ты хочешь, чтобы я прониклась к тебе сочувствием. Я лишь пытаюсь помочь. Не нужно повторять ошибки прошлого. Незачем рассказывать мне о своих ошибках. Мне хватает моих собственных. Все так и спешат дать мне совет. Как будто все знают, что мне нужно. Самой страшной потерей я обязана тебе. Ты спасал меня, хотя я прямо запретила тебе это. Но это был мой сын, мое дело. Бальдер не был безупречным, но он был моим. Я знаю. Знаешь? Ты считаешь, что можешь хоть как-то понять боль от потери ребенка? Да, могу. У тебя был ребенок. Дуатрея? Ее звали Калиопа. Калиопа? Что случилось? Это было давно. Не отвечай. Мне не стоило спрашивать. Я знаю историю твоего сына. Расскажу, что стало с моей дочерью. По приказу кровожадного бога, я уничтожил одну деревню. В плену его чар я не понял, что убил жену и дочь, пока их кровь не обогрела мои руки. И я поклялся отомстить. Я... Не сомневаюсь. Их смерть я искупил тысячи раз. Я даже сжег Олимп дотла. Но вина гложет меня. Возможно, ты убьешь меня, Фрейя. Но это не принесет тебе покой. Пожалуй, я и не ищу покоя. Сколько раз мы встречались? Почему ты отказался со мной сражаться? Любой исход был бы поражением. О чем ты? Фрейя, я никогда не желал тебе зла. Ты помогла нам. Спасла Атрея от болезни. Я не хотел умирать, но и убивать тебя я тоже не хотел. Вот как. Одину было мало того, что он сделал со мной. Он... осквернил мою память о доме. По крайней мере, тебе есть о чем вспомнить. Детей в Спарте забирают из семьи и растят согласно Агуге. Воспитание было жестоким. За любые объедки приходилось драться. Старшие колотили нас так, что мы не могли встать. Мы возвращались в бараки в сумерках, одни на радость волкам. Вот как становятся спартанцами. Зная о том, как растут спартанцы, неудивительно, что ты стал таким. Твоя судьба была предопределена. Судьбу можно побороть. Раньше и я так думала. Когда норны поведали мне о судьбе сына, я решила, что смогу ее изменить. Сам знаешь, что из этого вышло. Норны, богини судеб. Верно. Ты противишься пророчеству на свой страх и риск. Атрей бы с тобой согласился. Он слепо ринулся навстречу судьбе, предсказанной великанами. Исчез на 2 дня в попытках доказать, что он их воин, которому суждено биться в Рагнарёке. Что? Я знаю все пророчества о Рагнарёке. Там нет героя великанов. Гро о нем умолчала. Этот воин убережет остальные миры от Рагнарёка. Обречен только Асгард и еще Один. Получается... Один, который одержим всем, что касается Рагнарёка, не знает об этой важнейшей детали. О, очень много Гроа. Атрей не станет пешкой пророчества. В
Все еще борешься с судьбой? Даже когда предсказана победа? Я не отправлю своего сына на войну. Он не спартанец. И это меня устраивает. Хочешь говорить со мной о том, как защищать детей? Мое горе тебя ничему не научило? Сражаясь с судьбой, ты тратишь драгоценные часы, что вам отпущены. В любую секунду кто-то может оборвать все. Как вышло, что из всех живущих именно ты не желаешь войны? Сколько богов ты уже убил? Я видел много войн и знаю им цену. А я нет. Знаешь, что я отдала ради мира? Оглянись, Кратос. Посмотри, что бывает, если не сражаться со злом. Рагнарёк не вернет тебе то, что ты потеряла, и тем более не убьет меня. С меня уже хватит твоих поучительных банальностей. Может, закроешь рот и будешь убивать тварей? Не приказывай мне убивать. Что? Я защищаю сына, помогаю друзьям. Но я не буду ничьим палачом. Хватит с меня. Не тебе делать этот выбор. Ты передо мной в долгу. Я здесь не из-за долга. Я бы и так тебе помог. У меня столько отняли, а я должна обо всем забыть? Фрейя. Хватит! Ты получила то, чего желала. Похоже... Настал момент моего прощения или мести. Что выберешь? Если честно, ни то, ни другое. Какая-то часть меня по-прежнему злится и всегда будет. Всегда будет злиться. Но нет. Ты не тот, кто должен умереть. Теперь я вижу. Все, что между нами случилось. Не объясняй. Не надо. Я понял. Я не жалею, что спас тебя. И не стану жалеть. Но ты имела право сама выбрать, жизнь или смерть. Я не должен был выбирать за тебя.